В России наблюдается острый дефицит культурного дерьма. Да. Москва уже мобилизировала и искусственный интеллект тоже. Бедняга ИИ вынужден прогонять через себя тонны совдеповского кинопродукта. Кремль решил, что СССРовским киномассам нужна свежая красочная корка, чтобы переливалась, освежала, заплесневела засохшую коммунячью картину. Но работы идут и на песенном фронте тоже. Из сундуков с трупьем и плесенью достали старые советские песни. Эту нафталиновую чушь, пыльную песенную галиматью, умудрились вложить в уста даже Роспевичек за рубежами. Всякие Моргенштерны со сцены кашляют кремлевской кровью на рукаве. Надо понимать, что практически все росзвезды за рубежом рано или поздно подпускают кремлевские флатусы. И вопрос времени, когда тот или иной россиянин замарает себя в рашистских фекалиях.